Так как я великий специалист по рам, я хочу вам рассказать, как работает рама и как это устроено. Это обучающее видео. Многие, к сожалению, не знают, как это работает. И так как мы занимаемся уплинением, это видео будет очень такое учебно познавательное. Значит, рама не играет на швеле, она играет на перемычках. Расстояние перемычек толщина металла на перемычках, отверстия на перемычках. Это все просчитывается заводом для того, чтобы она играла. Если будет перемычка сильно жесткая, толстая, неправильная, с толстого металла это не будет работать, его будет рвать. То есть рама играет на, швеллер, на перемычках, не на швеллере она играет. И поэтому очень часто, когда передняя часть будки закреплена не через резинку или там пружин. А очень часто обрывает болты. То есть люди берут два ушка и соединили болтом, не поставив какую-то амортизационную прокладку. Его болты, болты их отрывают. Почему? Потому что швеллера постоянно играют. Особенно крутящий момент мотора, он пытается все равно ввести раму. И поэтому обрывает болта. Болты всегда спереди будки. Поэтому их нужно ставить всегда через пружинку. Потому что рама всегда работает. На видео будет это хорошо видно, как она работает. Чему я хотел уделить внимание? Когда мы строим проект удлинения, мы используем только оригинальные перемычки этой марки и этой модели данного производителя. Мы используем швеллер рамы только по оригиналу, то есть берем бэушный, тот, который ну, МАН делает, берем мановскую раму. Почему это делается? Потому что если сделать перемычки, а вы мне поставьте перемычку вот такую еще муна, вот я на скане видел, она там ну, нереальная, такая классная, такая дебела. Если мы сюда со скане, например, Мерседес ставим чугунную перемычку, которая не играет вообще. То есть раму где-то разорвет. То есть она должна вся работать. Потому что в скане рама устроена по-своему. Эта чугунная перемычка, она стоит в определенном месте. Она держит, она выполняет определенные задачи. Другие перемычки стоят на определенном месте. То есть это все, б -б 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 -б. вот такая голова будет у вас, если вы будете вникать в этот вопрос. Поэтому, реставрация рамы у вас происходит, не вздумайте усиливать, ставить какие-то мощные перемычки, закатывать сюда шестерки с металла. То есть оно ни к чему. Вот машина Mercedes, АТ. Вы посмотрите на эти перемычки. Они вообще насверлены для того, чтобы это лучше играло. Это все мягкость автомобиля, комфорт. То есть она вот вся насверлена вообще. Вся в дырочках. Каждая перемычка. Металл здесь от силы пятерка. Вся в дырках. И оно живет и работает долгие года, не создавая никому головной боли. Поэтому э, делаем все так, как сделал завод. Мы не умнее немецких инженеров. И что-то мы тут изобрести свое, ну, как бы, ну, вряд ли у нас получится. Поэтому повторяем, делаем, как сделал завод. Реставрируете раму Мерседес, берете перемычки Мерседес вставляете там, усиливаете, что бы вы ни делали, старайтесь делать это с тех же с того же материала, хотя бы, чтобы марка машины совпадала. Поэтому вот все, что я хотел показать по раме, как она работает. Потому что многие люди думают, что рама играет на швеллере. Нет, на швеллере она не играет, швеллер выполняет другую задачу, но играет это все на перемычках, то есть насколько она Кажется, что живая. А если она не будет играть, ее просто будет рвать. Если вы переусилите, играть ну, инерции некуда будет деваться и будет ломать. Будет трескаться швеллер, будут лопаться перемычки. Оно себе найдет место, куда это все дело будет.